в своем блоге, его жена ночью услышала какие-то странные звуки. Эти звуки были похожи на то, как будто кто-то царапает по полу. Сперва она подумала, что это просто соседский кот, который случайно попал в их номер. Но когда она встала с кровати, включила свет и обошла всю комнату, в ней никого не было. Как вы видите, номер действительно красивый, но если бы не один маленький бонус. На следующий день муж решил проверить весь номер, чтобы убедиться, что в нем нет этого мохнатого гада. Но когда он открыл шкаф, он понял, что этого человека зовут Томас Давиру. Пять лет на... Но когда он открыл шкаф, он понял, что котами здесь и не пахнет. А теперь внимание, в своем шкафу он обнаружил огромную дыру, которая ведет неизвестно куда. То есть, чтобы вы понимали, они обнаружили это только на следующий день и всю прошлую ночь они спали рядом с проходом в какие-то непонятные... И неизвестно еще, кто прошлой ночью мог вылезти из этого туннеля. Предлагаю утешить себя, что это был просто котик. Но мужа, по всей видимости, ситуация не отпускала. Он решил взять фонарь и продолжить идти по этим туннелям. В какой-то момент он дошел до чего-то похожего на пещеру. Или, скорее, очень узкую щель. И, как полагается, конечно же, в нее залез. С каждым его движением щель становилась все уже и туже, и в какой-то момент он просто застрял. Когда он открыл шкаф, он... С каждым его движением щель становилась все уже и туже, и в какой-то момент он просто застрял. На видео он объясняет, что двигался дальше, потому что ему казалось, что щель расширяется, но оказалось, что это была просто оптическая иллюзия, и по факту она наоборот сужалась. В таком ему едва удавалось сделать вдох, потому что пол и потолок просто сдавливали его грудную клетку. И все, что ему оставалось, это просто лезть дальше. Я не знаю, конечно, чем занималась его жена в этот момент и почему она ему не помогла, но, как говорится, нехрен лазить в чужие щели. Звучит как вывод для всей этой истории. Насколько я понял, после этого муж остался жив, судя по тому, что новые посты в его блоге выходили после этого. Наверное, все-таки жена пожалела этого полудурка и вызвала спасателей. С каждым его движением щель становилась все уже и вы когда-нибудь задумывались, что? Тава чоловіка. Чи знаєте ви, як називалася Puma і Adidas, коли були однією компанією? Не знаю. Можливо, мабуть, прізвищем одного із основників, але чесно кажучи, не знаю. Може, Найк? Якщо чесно, я не знаю. Е, я це бачила в Тіктосі, це брати Даслери. Супер, можливо, ви ще в Тіктоці бачили нас і підписані. Бо якщо так, то ми подаруємо вам кроси однієї з цих компаній. Е, так, я підписана і я вам a... найбільша тварина на землі. ...планет в сонячній системі. Наприклад, що мурахи постійно залазять в дім, вихід є. Зробіть кульки із вати, і нанесіть декілька крапель ефірної олії м'яти. Пройдіться по куткам біля входів та виходів з будинку, а також вкиньте декілька в сміттєвий бак. Мурахи ненавидять аромат м'яти і покинуть будинок майже миттєво. Зберігайте ідею. Наприклад, що мурахи постійно. Пісень клавдии. Подробная вы тут почули? Сьогодні ми встановили рекорд, і це, мабуть, рекорд у всьому світі. Ми зробили найменший рол. Наш кропітливий майстер-сушист працював малесенькою зубочисткою, аби рол виглядав так, як справжній, але просто в міні форматі. Найскладнішим було завернути його, а також розрізати, але не дарма зустрічайте найменший рол в світі. Як думаєте, скільки він важить? Сьогодні ми встановили... В яких странах дівки об'язані служити в армії. В мірі є примір. На 10 стран, где... Мама, ты крутая! Мама, ты лучшая! Мама, ты лучшая! Мама, ты любимая! Мама, ты крутая! Мама, ты... Нидерланды дисквалификовані и не будут брать участие в финале Евробачни. И все через то, что представник от Нидерландов, напевно, думаю, пався одну из участниц съемочной группы. Она написала заяву на неё в и сейчас Нидерланды и не... <плес> <плес> Даже в раю змеям не обойтись без пищи. Из-за ограниченных ресурсов на острове они вынуждены были адаптироваться и научились жить в деревьях, охотясь на птиц и используя свои умения. А также существует одна легенда. Она гласит, что однажды пираты высадились на это острове. <плес> Искал спрятать свои сокровища. Пираты выпустили туда несколько змей для того, чтобы они охраняли клад. Со временем змеи расплодились и заполонили и все пространство. Но это больше похоже на вымышленную историю, чем на реальность. Честно вам скажу, мы очень давно собирались лететь на этот остров. Мужчине позвонила его соседка и сказала, что на ее участке бегает олень со стрелой в боку. Когда он приехал, то где-то полчаса пытался поймать олененка, чтобы извлечь стрелу и погрузить его в машину, для того, чтобы отвезти в ветеринарную клинику. Ему пришлось закрыть глаза, чтобы он меньше сопротивлялся, ведь он совсем не понимал, что ему хотят помочь. Чуть позже он ослабел из-за потери крови, и его как можно скорее нужно было вести к ветеринару, где ему быстро поставили капельницу. Буквально за пару дней олененок встал на ноги, и его отдали мужчине, который его приютил. Некоторое время он пробыл у него дома, но он не привык жить в него. Воле, и поэтому все время хотел уйти. Никто не стал препятствовать его желанию, ведь цель была просто помочь. Но хоть он и ушел, он все еще часто приходил к дому, чтобы повидаться с Нет. человеком, который его спас. Но потом олененок пропал на полгода, и мужчина уже было подумал, что охотники снова нашли его. Но потом он вернулся, и, как оказалось, олененок был девочкой, которая все эти полгода была занята своим потомством. А теперь пришла. Я же вас помню, вы. два плавленых сырка. Ну, салфетки и то, что нет, еще...